Ось така от ситуація зараз на даному етапі в Дніпрі. Подивимося, як вона буде розвиватися. А сьогодні Дніпряне у Дніпрі, от мене все таки, знаєте, сьогодні історія. От вона настільки, що я от ще за старою пам'яттю Дніпропетровськ в Дніпрі приймав шахтар, і давайте подивимося, як відбувалися подія у цьому поєдинку вже загальну картину. Ми починали нашу програму з голів цього матчу. Давайте подивимося, як це все відбувалося з перших хвилин. І від наших експертів, от зокрема Олег Миколайович. Ну, жалко футболиста у прав. Почему жалко? Потому что ну, бегать такое количество времени без мяча, просто бегать, перемещаться, но ну, это очень тяжело. Футболисты не любят выполнять эту работу, этот, этот рутинный труд, эти отборы. И в атаке практически ничего же не создают, не выбегают. Ну, такое впечатление, что не понимают, как это сделать. Мы видим вот просто тотальный контроль мяча от шахтера и видим мнимое расположение вроде бы как правильная Днепра. То есть они сосредоточились на том, чтобы перекрывать свободные зоны, ну играть правильно, то есть расстановка. Играет расстановка не футболисты, а вот расстановка, как их расставил главный тренер. До поры, до времени это давало свой результат, свои плоды. Вот мы видим 22 минута, и до этого времени Шахтер ничего не создал. Но было видно, Днепр обречен. Почему? Да потому что при такой игре надо хоть Немножко контратаковать, выбегать в атаку. А мы вообще не видим, как, как это пытались сделать футболисты Днебра. Ну и подтверждение моих слов: грянул гром. В виде, вот мы видим момент, он неоднозначный. Это не стопроцентная пенальти. Мяч уходил в лицевую линию. Да, очень грамотно сыграл Каваленко. Он поставил опорную ногу. Видим, левая нога пошла прикрывать мяч. И видим, что защитник, он лаперенок, он не играет в мяч. А следовательно, дал основание назначить этот 11-метровый. Но еще раз повторю, это не стопроцентный 11-метровый. Я в зале тут не побачив Я мнение. просто в зале не, не побачив пенальти, я поясню. Ну, Тільки Павло Фонсека начинает говорить, мы вже эту песню чули, правда? Да. Багато років від одного румунського тренера в Україні. <су> Тільки да, начинают говорити... говорить. на Тем более в такой реде они играли в большинстве. Больше Карпа... Но судья уже, бедный, думает, да, ну мучаются, футболисты. Может, раскроется, і надо. отметить Лунина, как он блестяще парировал пенальти от Марлоса. Потому что очень хорошо один пробил, второй выручил. Но мы видим, дальше продолжается все то же преимущество. И уже здесь Тайсон хорошо сыграл, убрал на замахе, левой ногой исполнял. Но мнимый бразилец в этой ситуации. Потому что должен забивать. Бразилец должен туда направлять. Ну, в моем понимании, Макс, что ты смеешься? Но ну, что, нет? В Украине скоро будет. Неймар бы туда забил, а он не будет. Он уже заигранный уже там. Уже все. Будет. А, будет? Я понял. И вот видим небольшие проблески в игре днепр Здесь ну, так само миг ставит. Мог ставить, о чем я, говорю. Я там сказал, поставил. Пеначи. Миг ставит. В руку. Мяч попал. Не, ну там в руку. ставишь, тут ставил А вот попал в руку. И став пенальти, я согласен, однозначно мог поставить в этой ситуации И вот гол, который сейчас забивает Коваленко До этого вроде бы играли на стандартах, все правильно, разбирали, играли плотно, не давали там сыграть А в этой ситуации на минуту выпустили темп, да, Вторым Скорой темпом, вот угловой, темп. отыграли правильно, вот все под контролем А сейчас мы видим все внимание на мяч и Коваленко один но надо отдать должное Ракитскому, который просто положил этот мяч в голову. Потому что по другому забить не могли. Большое скопление футболистов. Этот мяч надо было попросту завести. И вот практически он уже забивает с трех метров. Потому что по-другому тяжело было. Частокол мог большой. Да, владели преимуществом, но забить не могли. И вот Лучкевич в этой ситуации вот мог забивать. Неудобно обработал, загнал себя в лицевую линию. Оттуда уже не забьешь. Надо было, наверное, находить прострел и бить поворотом. И Шахтер при этом счете сразу получил возможность и контратаковать. Вот Марлос сразу же убегает, дает хороший пас. И, казалось бы, безобиднейшая ситуация. Ну, Влад, возьми, не знаю, что делать. Носком ткни вот бокового судью просто туда ему. Отдай пас. Заводился, сам себе привез. Ну, и, конечно, пас Эдуарда. Ну, это Бразилия. Такой пас отдать, просчитать его до, практически до шага. Он а по... Мнимый бразилийский. По... Ну, мнимый, да. Вот как по... здесь Влад вот теряет. И вот как он катит. Просто на свободную зону. И Коваленко перебрасывает Лунина. Не успел сблизиться. Уже все, начал селиться. О чем я говорил. Надо посмотреть и Сыричевца, нападающий, который не забил. Фомин, как надо было перебрасывать вратарей. И дальше Шахтер вот уже играет по результату. Контратаки. И... Есть возможность для того, чтобы развить свой успех. Забегает Исмаили, делал прострел, но сейчас хорошо защитник создал ему помеху, поэтому не дал ему сделать нацеленную передачу. Хотя рисковал. Рисковал, попади там в новый Мяч был такой спорный. Похитрее я думаю, был бы да, Исмаили, мог подставиться, подставляться. Да, был да, подставляться. А вот уже начинаются элементы куража. Подбрасывает, дает мяч подъемом, забрасывает Исмаили, который не останавливается, который просто не останавливается. Вот эта замена, ну, будем полагать, что берегут Руслана, наверное, на кубковый матч с Восла, потому что там уже по этой игре было все ясно, 2-0, тяжело с этого счета выйти, да и самое главное, эта игра показывает, что не за счет чего это сделать. А Шахтер, вот мы видим контроль мяча, и монотонно гнет свою линию, обстреливает здесь Фред, у него очень хороший удар. И Луни, надо отметить, все-таки действия вратаря, хорошо он сыграл и пенальти отразил, и все то, что, где он мог Брать его, он практически все вытащил. Хорошо приложился, хотя мяч по уходящей траектории шел, но Лунин в этой ситуации был на чеку. Вроде бы все правильно, два человека, но это же мнимый отбор. Мы видим, смещается, а вот 99 номер он не страхует. Зачем тогда приходил помогать? То есть много таких вот вещей, которые надо над ними работать. И надо немножко отходить, вот мое мнение, немножко тренеру отходить от э, трафаретов и шаблонов. То есть записки Рамоса надо взять в топку и отталкиваться от того, что есть у него в наличии, от тех футболистов, которые есть, от сегодняшних реалий нашего футбола. Нельзя по запискам расставить человек, людей, как это там, делал Рамос. Но надо же контратаковать, надо бежать туда, надо бежать на максимальной скорости. Я не увидел за 90 минут, чтобы кто-то из молодых футболистов включил свой максимум. Максимум взял мяч и пробежал. Но у Рамоса были футболисты, на самом да. деле. Опять же, все правильно ты говоришь, что нужно, наверное, в этих реалиях подбо и подбор футболистов как-то сопоставлять с выбором тактики, тактики на, на игру плюс э, тактики на игру с шахтером. Да, перестраивались. Да, там, давайте послушаем. Пытались. Давайте послушаем сейчас обоих тренеров э, и Дмитра Михайленко, и Паулу Фонсеку. Ну да, тяжело было. И с первых минут чувствовалась разница в классе. Мы старались... Играть тоже и прессинговать противника и старались активно вступать в отбор, но индивидуальное мастерство настолько высокое, что рано или поздно команда тебя вдавливает в штрафную, и тебе приходится думать только об обороне. Обидно, что ну, там мы справлялись, и, конечно, индивидуальные ошибки стали причиной пропущенных мячей. Второй тайм, наверное, уже противник играл больше по счету, и я думаю, тайм просто не взвинчивал. Вот у нас к сожалению, не було можливості забити мяч на стандартах. Сьогодні кілька гравців грали персонально. Але от проти Коваленка ніхто персонально не грав. І десь от... ми, так ми, ми граємо э, зону персональну. у нас були більші проблеми, коли ми грали персонально, тому що там рост наших гравців не дозволяв нам э, перекривати саме опасних гравців. Ми вже давно граємо, після ігри з граємо. зона персональную опеку. Дело в том, что уже это шла атака вторым темпом. С прямого удара не забили, Ракийский подхватил мяч и прекрасное исполнение. Ракийский вообще игрок топ уровня, я думаю, европейского. И передачи, которые он делает или как он играет, это ну, заслуживает, наверное, всяческих похвал. Fez, fez realmente os dois golos, teve, teve no lance do penalti. Agora eu acho que há que realçar, é, é, é o que todos fizeram. É, obviamente que o Covalenco está em destaque porque fez o, os dois gols, é, mas penso que a equipa toda esteve a um bom, um bom nível e obviamente que o Covalenco é, é, também usufruiu. Daquilo que os colegas fizeram. Agora não há dúvidas, Kovalenko é um excelente jogador e obviamente estou contente por ele ter conseguido fazer os nossos, os nossos dois gols. Quanto ao futuro, o futuro é continuarmos a trabalhar, ainda estamos longe, longe do fim, tanto o Kovalenko como os outros jogadores têm que trabalhar para, para evoluir. Витя сегодня без всяких сомнений провел очень хороший матч, он выполнил очень хорошую работу. Но я чаще всего люблю говорить именно о всей команде в целом. Команда сегодня очень хорошо себя показала. И, конечно же, Витю сегодня можно выделить, потому что он забил два гола. Но считаю, что заслуга это всей команды. Если говорить о будущем, как о его, так и о всей команде, я думаю, нам еще есть куда расти, есть где прибавлять, и будем бороться до самого конца. Ну и дубль Коваленко. Дубль -Коваленко, который сегодня зіграв, ну, хороший поединок, два мяча, и он, в принципе, обеспечил, знаете, вот как раз он опинялся очень глубоко в штрафном майданчике, что позволило ему забить два мяча. Олежа, вот как вы прокомментируете игру? А как, МВП матча, человек, который практически сделал результат, нельзя сказать в одиночку, усилия всей команды, но он стал тем наконечником, который это все воплотил в забитые мячи. Что к этому провело прогресс вроде бы Коваленко? Так конкуренция, за спиной кто? Дентиньо, который тоже забивает. Если он расслабится хотя бы на минутку, то сразу у Дентины будет играть в основном составе. Поэтому вот жизнь его заставила действовать таким образом. И хорошо, что он не сбавляет обороты. Надо отдать ему должное. В этой игре он очень хорошо выглядел, много угрожал воротам. Видим дальний удар. То, что требует. Никто не встречает. Надо бить по воротам. Вратари они могут пенку поймать, где-то и солнышко заслепить. Все может быть с ними. Поэтому нужно бить туда. Но вот подведите, про стандарт. Вроде бы... Не, вот они отбились в этой ситуации, когда отбились, играли правильно. Вот сейчас его вбегание было остро. Здесь немножко Эдуарда, то, что и Максим сказал. Эдуарда понимает эту игру. Какой пас он отдал сейчас на Коваленко. Но самое главное, он туда бежит. И надо отдать должное футболистам. Добегали с ним. То есть с середины за ним всегда бежал игрок. Ну и снова стандарт, вот, стандарт да. Коваленко УД. Мы смотрим стандартное положение. Уже видим, есть ростки того, что он может забить. Он сам. Все сваливаются, его оставляют за спиной. До поры, до времени это проходило. Вот сейчас мы видим Пенальти, который поставил арбитр. Я думаю, все-таки, вот сейчас уже склоняюсь к тому, что его не было, рисовал. Да, сыграл очень грамотно, вот ставит левую ногу. Первый отсекает игрока от мяча, идет в подкат. А что И просит пенальти. Сразу да, а просит пенальти. И нападающий, что думает, Он все правильно сделал. Он вообще сделал все. Идеально с точки зрения. Но арбитр но тоже. Но арбитр там и, не и, не, и невозможно есть. увидеть Подкопаться, это да? все. Ну, соглашусь, Максим. Может такая была ситуация. Вот мы видим Ракицкий рукой. На тебе конфету. Подставь только правильно голову. И надо отметить, головой хорошо играет. Один. лежа. Вот. Один. Вот но сейчас чем, мы возвращаемся чем к тому, что он один. Михаленко мы видим. сказал. Второй темп. Да. Я перебью мы видим. немножко. А вот внимание футболистов. Все на мяч. Все. Кравченко. Э, все. Все на мяч, а он остается один. Надо не на мяч смотреть, а за своими футболистами. Голы забивают, майки футболисты забивают, а не сам он туда попадает. Вот сейчас видим, конечно, опять его понимание футбола. Вторым темпом подключения из глубины. И в этой ситуации кто с ним играет? Никто. Почему? Потому что понадеялись на то, что Влад вынесет. А он ошибся. Надо доировать эпизод до конца. Классный пас и... Коваленко исполнил подсек через Лунина, не оставил тому никаких шансов. Вот мы видим выход Барачука. Снимают Коваленко, дают ему немножко отдохнуть. Он и после травмы сделал игру. Пустили в бой молодого Барачука. Не хватило времени для того, чтобы ему забить. Хотя очень хороший нападающий у них растет. Ну а давайте все-таки послушаем Виктора Коваленко, что он сказал после сегодняшнего поединка. Ми вас вітаємо з сьогоднішньої перемоги. Вітаємо із двома забитими м'ячами. Ось зароблений пенальті. Одна з найкращих ігор ваших за шахтар, як ви самі вважаєте? Та да, думаю, да. Равно, моя, помню, мне, может, так, але все одно перша гра моя по там мені може теж так понравилось добре. Так що це дві хороші ігри нам потрібно ж русі. Ви серед бразильців, уже які в нападі шахтаря, Ви вже як свій з ними так само перепасовуєтесь, Уже дуже добре пристосувались до такої гри. Та у нас просто вся команда така, всі сплочені, всі грають в один футбол, який треба э, фенспало фентяк. Той же час вам переважно завжди доводиться знаєте, захист дуже щільно обороняється проти вас. Багато коли п'ять захисників. Наскільки складно взагалі ось грати, тому що ви час доводиться ламати ці оборони? Ну, по з Європою, це так. У нас в чемпіонаті більше команди обороняються і И приходится, приходится грати так. Звісно, тяжело преодолеть їхню оборону, коли всі ззаду, коли тяжело вскрити. Ви сьогодні на стандартах, проти вас ніхто не грав персонально, і ви там блоки робили, ви стрибували на м'яч, і десь через це і забили, там, другим темпом, так би мовити, подачі, ви абсолютно вільний, можете розказати? Ну, вони думали, що я не вмію грати головою, а казали, що немного вмію. Епізод з пенальті, там арбітри довго не призначали, удар був ззаду, да, наскільки було видно, ось так, ви корпусом... Як, ну, чоловік не грав м'яч, він покатився під мене, і я тільки підставився. Але він м'яч взагалі не попав. Павло Фонсека сказав, в принципі, дуже стримано про вас, а що насправді роздягальні вам сказав, що партнери говорили, тому що ну, фактично ви сьогодні перемогу принесли. Та не, знаєте, у нас не важливо, хто забиває, головне, що виграє одна команда, тому що ми одно ціле. другий тайм набагато повільніший, вже десь в швидкості, бо ви грали по е, рахунку, чи все ж таки десь уже можливо втомає, тому думаю, що завершення першої частини сезону. Ну, тяжело играть через каждые три дня. У нас осталось 4 игры. Нужно выиграть все эти игры и спокойно уходить на отдых. Ну що ж, достатньо спокійний, Віктор Коваленко. А я хотів би ще от буквально кілька слів сказати про те, що мене от минулого тижня, я думаю, що ж мене різануло? От якраз різанули слова Фонсеки. в матчі, в якому, в принципі, його суперник мав би більше мати претензій до арбітражу, ніж він. Він чомусь вирішив висловити. І я думав, що повинні бути якісь наслідки. Оце пенальті. От я переконаний, розумієте? Просто що там Фонсека сказав, що минулого тижня на прес-конференції про те, що там не робіть з мене дурня. Так от я так само хотів би до головного тренера Шкстре. Ви так само з нас дурнів не робіть. Ми прекрасно розуміємо, для чого все робится. Правда, что да, Конечно. Было удивление после этого матча, как команда, которая играет в большинстве, ей отменяют чистый гол, и тренер остается недовольным судейством. А что тогда надо? Играть, чтобы два не было, или три гола отменить. Мы просто тики-битом видишь. Просто не нет. надо это начинать. Есть куратор, который держит руку на пульсе. Заметьте, Карпаты ни слова об этом не сказали, что и отменили Где Карпаты, чис... и где Шахтер? Я считаю, что надо не. это Я считаю, а что тренер должен надо? давление. давление? А, ну, должен а... оказывать. Все а... ради победы, хорошо, все ради хорошо. команды. А, а ты Луческу помнишь? все время так да. делал. Он становился чемпионом. Я и, про Мы сейчас зайдем на это. Я к чему это говорю? Это как элемент как элемент стратегии а, а во что это вылилось? Вот эта накачка Луческу. Это... В мордобой вылилось между Динамо и Шахтером. Но он перед да, я, я не сравниваю Луческу и Франциску. Я говорю, что нужно это делать. Так всегда потом. делал Так всегда делает Так всегда делает Мауриню. Так все делают. Никто не сталкивается с судьи, Если у нас судьи не держат удар... Так, це їх проблема, а не проблема тренера. Максим, це просто переросте в дуже великий конфлікт. Величезний конфлікт. Вот і ми вот перестанемо тут говорити про футбол. Нет, вот такие ми будемо говорити виключно про те, що веще. ми говорили 4 роки. Не буде не те ну, саме. Ну, Макс. ну не сравнюває до друге. Це те саме буде. Ну, гармаша ви, так, гармаша так, вигнали, так, ми так, до нинішнього дня згадуємо, ну, Чемпіонство подарували команді. Розумієте? це і за тренера. Я уверен, что так. Что, что вот эта вся, вся история, конечно, я, проблема а на А почему они начинают да, бояться? Начинаю. А почему они начинают бояться? Потому судьи такие. Вот, они тренеры такие. почему они боятся.